Алло. В общем, мы потихоньку встаем. Сейчас 8 утра. Сейчас будем притаскивать вещи и потихоньку ехать на наши места. Глаза не открываются. Давайте на связи. Всем доброе утро. Ну что ж, мы отправляемся на палаточки. Правда, с одним сюрпризом. Поэтому сейчас 8, почти 9 утра. Сейчас 9 утра. А я жду Германа, он еще пошел за пакетами некоторыми. Сейчас покажу, как мы загрузили. Так, сегодня пятница. Какой бородатый. Надо постричься. Вот, мы там закупились. Продукты, вот пакеты там всякие. Там готовы уже то, что я с гаража забрал. Все вещи. В общем, сегодня ночуем дома. Завтра с утра встаем. Не спеша, потихоньку. Собираемся, едем. Надеюсь, то место, которое мы вчера нашли, будет свободно. Вот, и мы сразу туда на него станем. Если нет, тогда придется поездить, поискать. Так, вот здесь начинаются сумки. Полный багажник. Ну, все, в принципе, как всегда. 8. Мы стоим еще во дворе. Человечек несет разные дела. Привет! Всегда задается вопросом, почему у нас столько вещей. Всем здрасте. Привет. Так, ты лучше это, а то я... Нет. В общем, мы ездим... Подождите, надо с самого начала начать. Короче, мы решили поехать с палатками. Сейчас Я за рулем. 15 августа, 19:41. Короче, мы решили поехать, о господи, поехать выбрать себе место для палаток. Хотим собраться поехать в субботу на воскресенье, на одну ночь. Да. И ночевать не в палатке, а в машине в этой. Да. Типа машина позволяет здесь спать. Ищем место, сейчас посниму. Вот так вот мы едем, где-то в зарослях. В непонятных местах. Типа ехать минут 20 по такой вот дороге. Вся в кочках. Но благо машина позволяет ехать не медленно, а уверенно, быстро. Мы, кстати, нашли место. Да, мы нашли место, забыли его снять, потому что мы начали снимать блог только сейчас. И много мест понаходили там разных. Вот. Да, жаль, что Короче, не так вот. пустые. Теперь доброе утро от меня. Сегодня суббота. Как Кира уже сказала, наверное, мы собрали кучу вещей. Получается, сейчас у нас 8:50. Мы заедем, наберем водички питьевой и возьмем кофе. И все, и поедем искать место. Надеюсь, долго не придется это делать. Какое-нибудь хорошее найдем сразу же, и все, будем заселяться потихоньку. Не выспался, правда, вообще. Поспал всего лишь 6 часов 50 минут, поэтому не выспался. Ну что, кофейком снарядились, теперь можно жить. И отправляемся. Только делаем глоток. Ну что ж, мы уже подъехали к центральному пляжу. Его, правда, тут не видно. Ну, чуть-чуть. Вон, речушечка. Начинаем держать. Он говорит, что, в принципе, не переживает. Ну, типа, блин, как-то не особо переживаю. Раньше переживал за места, а сейчас, не будет. Поедем домой. домой. Ну и традиционно... Поставим за вещи. Да, если там, короче, мест не будет, мы приедем сюда на главный пляж. Все. И традиционный молитвенный... Как держать? Тут дорог куча стала. Не, мне кажется, тогда тут там ехали. Где? Вот на той, Не, нет? мы сейчас на старой месте. А, да? Так ты не сказал, ты Я спросил сказал. и все. Ты спросил, так что, куда поедем? Я говорю, решай сам, ты не озвучил. Если чё. Подумал, да? Да. Надо было читать мысли. Здесь уже много палаточек. Я все-таки хочу заснять, как я еду. И ждем место свободно или нет. Но мы все-таки решили первым делом заехать на наше старое место. Смотрите-ка, подъезжаем. А тут, короче, все красной линией перевязано. Это что такое? Как это понять?
огородили. Ну, сейчас мы уже едем там, где ехали, да? Там прям целый дом. Дома. Прямо такие. Ух ты, как у них тут здорово. Ну да, тут смотрите, сколько людей. Все занято. Короче, вот так вот добираться до природы. Мы приехали, а там все занято на наших старых местах. Ну, именно до нашего места мы не доехали. Поэтому сейчас едем на новые. Ищем дорогу. Ну что, мы ходим, ищем место. Оставили машину там. Пока не можем найти. Все открыто. Видите, не так все просто. Он нашел уже что-то. Мы уже съездили на новое место. Там все занято. Я не знаю, люди когда приезжают. Да. Здесь, короче, тенек, давай. Здесь такой вот вид. Ну, конечно, тут проезжая часть все ездят. Кстати, ветер достаточно прохладный, 10 утра только. У нас для них, для вас сюрприз. И этот сюрприз заключается в том, что мы приехали на палатке, но Без палатки. мы не будем спать в палатке. В нашей палатке, потому что мы боимся, что нас зарежут там из-за нашего цвета палатки. Если вы не видели, посмотрите прошлое видео. Ты чисто из-за этого боишься? Шучу, конечно. Просто у нас уже похолодало, и мы решили попробовать вообще поспать в машине. Мы вообще думали, что мы уедем далеко. Далеко, и там не будет людей, как-то страшновато в палатке. Но так что там не оказалось, мы будем в машине. У нас проблема, так как мы спим в машине. Мы раздвинули. Пришлось сюда положить подушки, но этого все равно мало. И, короче, вот. Как будем спать, не знаем. Не придумали это. Тут оса ест паштет. И показать вам ложу наша на ночь. Вот как-то так. Вот тут будем голова наша, сюда ноги. В принципе, кайфно. Было бы вообще идеально, если бы какая-нибудь фанеру придумать, что-нибудь с собой возить, когда на палатке ехать, если в машине будем ночевать. Полностью отодвигать эти сидухи, и передние сидухи, и задние. Тогда здесь получается прям я могу лечь в полный рост, но тут получается дырка. Вот, если тут дырку фанеры закладывать, также расстеливать все, и вообще идеально будет. По телефону кажется, как будто здесь прям ложа. Лодочки едут. Змеек, надеюсь, нет. Вот так мы встали тут. Положились. А нужно еще гамак повесить. Вот тут вот. Сейчас надо что-нибудь придумать, как его вообще, как он будет висеть. Это надо покушать. А? Ну, сначала нужно покушать, да. Тут у нас кофеек, чаек, бутерброды, колбаска, свечи. Хорошо, благовоние взяли. Взяли. На улице же пожечь. Ну, Это конечно. отпугиватель духов святых. Зачем святых духов отпугивать? Сразу красивенько. Как ты сидела до этого? Покажи. Так. Нет. Покажи, как ты сидела. Вот так чисто. Короче, наконец-то присели. Завтракать. Сейчас время. Сколько?
10:56. Ну как найти плавать, если там такое течение? Да не знаю, пойдем вообще плавать. Так что холодно. В 12 можно поваляться. Давай, забирайся. Ну, видишь, что грязно. Да, мне тоже. С одной стороны, кайф, что так вот это лежишь. Ну как-то пока туговато. Ну, ты что хотел? Пятизвездочный отель, что ли, тебе? Палатку. В палатке бы круто было бы лежать? Нифига. Нет, ну здесь лежишь днем, а спишь ночью в палатке. Плохая идея. Короче, она говорит, хорошо было бы панорамная. Полчасика. Подремим. Где? Где? Ушла. Ты что распугнула? Тут с камерой иду. Я не знала, что ты идешь. Я иду. Надо знать. Вода вообще теплая. Вон маленький. Ёлки-палки. Вот лежит. И вон там, видишь? И вон Давай, плавает давай, в воде. Держи. Вон она, вон она, вон она. Вот так вот у нас. Вид. Ух, ё-моё. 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 Да вообще как-то стрёмно. Страшно. Почему-то. Из-за того, что вот это дерево мне. Так переделали. Уже получше. Жопа не над землей вроде бы. Может, нам дрова не нужны? Почему? Или нужны? Не, нужно. Но здесь веток нельзя насобирать. Да тут мало. Хочется хороший костерочек. Добыть. Вон бревно пожарил. Тут матрас накачиваю. Мы уже навострили ласты. Матрас готов. Сейчас отправляемся в плавание. Несет. Только да я залезу сразу. Сразу. Стараюсь. А нас лодка не собьет? Лодка не собьет? Ой. Ну все. Мы на борту. Вроде и не уносит прям сильно. Пока что. Мы так прям по этим пойдем по берегу. Короче, так вот. Если вам интересно. Давай, слазь и не неси нас. Не, он нормально. Не, правда. Точно? Да, ну зато я тут. Только нас уже туда уносит. Слазь и греби туда подальше. Ножками. Быстрее, если можно. Да успокойся. Маленький. Как водолазы. Да уже не падай. О, хорошо. Давай еще оттолкни. О, Как цуцик сейчас замерзнет. да хорошо. Не, реально. Я вот вылезла нормально. Хорошо. Ой, только не сильно, а то баржа будет путь. О, стой. Это на заставку стоит этой истории, где баржа. Держи, снимай себя. Я к тебе вот так слезть хочу. Тоже ножкой. О, кайф. Я здесь. Хорошо. Ой, хорошо. Это сколько градусов? О.
Мне было нормально. Я пошла Холодрыга просто. купаться. Минут 50. Нет. У меня теперь вместо яичек оливки. Я тоже сейчас пойду лягу туда. Поваляюсь, пока он спит. Там. Я только что Вкусно. чуть не скушал 2 ос. А Ира пошла купаться. Поплыла. Все-таки решила на матрасе. Холодно, потому что. Костер для первой партии сосисонов. Так, первая партия сосисек пошла. Вот такая вот. Это для хот-догов. У нас будет 4 хот-дога плюс по 2 сосиски. По одной сосиске просто так. Там люди катаются прям. Вот. Короче, как-то так. Сейчас булочки будем доставать. Уже готовить. Короче, на связи. Так, жарим сосисоны, рядом жарят. Видите, что мы делаем, значит. Сосиски пожарены. Теперь мы в каждый художечек добавляем. Такие булочки были уже готовые. Открываем, добавляем. И сейчас понесем их плавиться. А потом уже добавим все остальное. Типа соус, типа сосиску. Типа. Все. Вот так вот. Готовы. Вы готовы, дети? Да, капитан. Я не слышу. Так точно, капитан. Кто проживает на дне океана? Булка-боб. Хот-дог, сквер плэнс. Желтая губка Маврички затеряла. Сюда давай. Камеру. Вот так. Губка-боб, сквер плэнс. Только чтобы не подгорели. Прям только за ними. Глаз да глаз. Губка-боб. Мои эти твои. А надо накрывать? Да, чтобы она прикрепилась. Пошел. Мы продолжаем готовку и нарезаем огурцы, там рукола. Так. Теперь нам понадобится огурчик. Не мытый он. Что так вот получилось? Такое безобразие. Давай сниму, кусай. Не первый. Как? Вкусно? Классно. Не то, чтобы по вкусу вкусно, но по сути вкусно. Мгм. Да не, Вкусно? Сосиска дает свое прям. А я-то вообще как выглядит? Нормально. Ой, а как мне кусать? Ха-ха. Вкусно? Горчицы не хватает. Да, вкусно, все. Все, мы кушать, короче. Нападение. Вот с таким видом мы сели кушать. Как тебе вкусно? Стаканника нет. Да. Вот мои. Вот такой вид. И кушайте.
Мы на природке опять. Снова. Решили поиграть в шахматы. Да. Только я забыла, как играть. Шахматисты. Да. С таким видом. Прекрасно. Ну, с таким можно поиграть. Давай. Я пью его эти. Ага. Давай, ходи. Подожди, ты мне не напомнил. Что именно? Вот эти могут вперед на один ходить, да? Да. Вот так просто раз. Да. Нет. Ну, могу на две. Раз, два. На своем поле. На чужом только по одной. А, Господи. так. Вот это главное, она летает куда хочет, да? Справа главное. Да, вот это главное, куда хочет летает. Справа. Ну, это право для меня. Для всех право поставили. Ну так Ты для чё? меня справа. Вот здесь тогда справа. Для меня. Ну, у тебя и стоит справа. Это король. А, Вы вот это не дама? Бля, она еще спорила с... Нет, я думала, это Высокая. дама. Дама. Нет. А, высокий король? А, ну вот, значит, дама справа, да. Вот. Она летает где хочет, да? Нет. Я в шахматы играл. Слева дама. Отсюда ходит 100%. Я недавно на телефоне играл. Вот, дама куда хочет может. И на своем, и на чужом поле. Куда угодно. А король? Король только по одной клетке. В бок во все стороны, но по одной Ну, клетке. по диагонали нельзя. По диагонали можно. Хоть как, но по Ага. одной клетке. Вот это? Это ладья, она ходит вот так, По только диагонали. по диагонали. Конь буква Г, Раз, два, три. вот типа сюда, Ага. вот буква Г. И этот, Прямо в бок. да, На одну. на хоть сколько. А, точно. Все, давай, поехали. Ну, коситься сюда. Сейчас у нас 16:50. Мы сыграли в шахматы 3 раза. Все 3 раза. Одержала я победу. Да. Только Шутка нет. с другого конца. Да. Вот, сейчас я поеду, наверное, за дровами, чтобы вечером под костром сидеть. Ну, конечно, не пожжем вот это бревно. Да зачем его жечь? Ну, ладно. Для вода как поднялась, да, до За уровня? батарейками. Какими батарейками? Ну, одну батарейку купил. Нет. Да. Вот, то есть вода была аж вон там вот с утра. Теперь она вот 2 метра поднялась. Вода холодная. О, там рыбка плескается. Я заснял прям. Так, я ездил за дровами для костра. Вон они там лежат. Сейчас еду обратно. Погодка жаркая, 29 градусов. Это уже почти 5:30. Что-то я походу проехал. Что-то я не пойму. Что-то я сильно далеко еду. И не туда, походу. Сейчас потеряюсь все. А, вот, все. Нашел. Нашел дорогу. Не, я не хочу так снимать. Почему вы так Это спрятались? так понятно. А? Так понятно. Лучше просто реально снять и все. Балалайка. Да ты подольше палочку, побольше. Давай быстрее. Кидай. Русалка. Господи. Тут у нас лежит. Наслаждается видом. Покажи себя, как на тебя солнышко падает. Такой свет красивый. Сейчас я тебе просто свет покажу. Вот так вот у нас закат. У нас время, не показывается, 18:44. Сейчас будем скоро заниматься разведением костра. Вот купили дрова, целую охапку. Вот здесь вот разведем костер. Здесь сядем вокруг. Кальянчик тут будет. Костер.
Будем четенько сидеть. Чуть сюда, в сторону. Ну. Вот, в общем, сегодня прекрасный был день. Хороший. Розовые цветы, что если не ты, лучок, белое тельце. Ой, вот так и живем. В общем, свяжемся с вами. А потом еще, наверное, скорее всего, к вечеру покушаем, поужинаем. Но уже потом. Люди. Подальше, подальше. Ой, вертолет где-то. Ну вон. Здесь? Понимаешь? Да. Да. У нас, короче, чил-зона. Тут чайничек, кальянчик готов уже, четенький. Вот тут столик, кофеек решили выпить. Я кофеек, она чаек. Вот сейчас будем смотреть своим ходом. Так что, если вы вдруг посмотрите, мы вас отметим. Мы вас любим. Да, мы вас смотрим. Мы смотрим ваши стримы. Вот, Но поэтому. не платят за проезд. Да, ну пока не платят. Ну, может, будем потом, что. Да, мы первый раз вчера. Да, первый раз. То есть ваши видео смотрим давно уже, а именно стрим первый раз. Они нас не посмотрят. Ну а вдруг? Ну, можно как-нибудь отметить их? Ну, не знаю. Ну, короче, вот так вот. В Инстаграме можно. Сидим, отдыхаем. Канал своим ходом, Лизончик, Виталик. Мы отправляемся в наш 19-й круиз вообще и во второй круиз на лайнере Астория Гранде из Сочи в Турцию. Посмотрим, Смотрим что здесь, ребят. ребят, изменилось. Всем приятного просмотра. Вот где оно Кайф. веселье. Кофеек, Ну, кальянчик. движуха, конечно, здесь происходит. Вот мы приоделись, потому что становится прохладненько. Вот. Так, столик наш. Свечки. Смотри, деньги тухнут, покажи. Вот, да. Свечки. И там одна свеча на деньги. Счастье, любовь нормально, А деньги а тухнут. деньги что-то это не алё. Да. Понятно все. Что нас ожидает? Отправляйтесь в круиз. У нас тут Берите супер носочки, кайф. стильные, в тапках. Балкон — это Вообще дополнительные чёткие. ощущения. Можно вот так вот И выйти, смотрим. сесть здесь, Кайф. расслабиться и Такой кайфовать видон. от видов, которые пролетают мимо вашего лайна. Гляньте, какая красота. Мы там зажгли уже гирлянду, но пока ее не видно. Тут люди. Видончик. Вот. Классно. Мы переместились с той зоны. Вот так у нас красота тут. Стульчики. И вот здесь вот костерок. Сейчас сюда, потому что чуть похолодало, чтобы погреться немного. Как-то так. Кайф. Отварной рис. Смотрим, ребят, Здесь до сих пор. пельмешки с Под говядиной костерочек. внутри. Уже тепло. Рыба. Лицо так греет. Такая вот Хорошо тебе? филешка рыбы. Куриные крылышки. Еще Чаек там заварили написано снова. Сибас. Короче, кайф. Целая рыбина. И Мы немного отошли посмотреть звезды. Тут, наверное, ничего не будет видно.
Вот наша там база. Там луна светит прям хорошечно так. Вот. Пойдем ближе. Вот тут комары кусают. Ух ты. Ну, там сфоткали. Красиво. Вот так вот тут сидим, отдыхаем. Тут у нас кинотеатр свой. Там, кстати, у людей Да, там у людей вообще это- кинотеатр прям, О, так раскрыли меня полностью. видно будет с ними? да. Вот тут все у нас тоже в огонечках, так красивенько. Сейчас, может сейчас будем кушать, и смотри. Сейчас в общем будем кушать, у нас там лапша, вок. Так, да. Так, у нас в общем вок такая новая какая-то лапша. Герман Такая. пробовал, говорит, вкусно. Да, она У нас идеальная. прям. курочка, что там? У меня соус... Не, у тебя курица в соус терияки, а у меня острая говядина в соус по-китайски. В общем, ее заваривать еще нужно. Тут кунжутчик даже кладу. Ого. Но я без кунжута ем. Сначала, И у меня кунжут есть? Да. сначала добавляются семена, приправа типа, просто отдельно, без соуса. Вот так вот. Мгм. Первую. Чайничек у нас там уже стоит. Да. Мы еще повесили вот сюда фонарь. Костерчик горит. Вторая такая же, с кунжутом, только другой соус. Сейчас. Потому что нам любые дороги. Ручки тут в комплекте. Сейчас раскроем. Засыпаем сюда семена. Съемка идет. Костер горит. Костер подкладываем. Да, 200 поехали. Подложили. Все докладываем. Закладывай сюда. Разрушилась. В общем, у меня вот такое вот получилось. Не знаю, видно, не видно. Ну, в общем, там сосисками нашими. Вок — это самая крутая лапша. Мне видно? Надо присесть. Ой. Чисто на райончике. Пацанчик. Ой. Будем прям с бутылки пить. Заливаем. Первую. Так, давай тоже принимать. вдалеке? Нет. Так, тут аккуратненько вот так открываем. С другой стороны. Да. Вот это. А только аккуратно, чтобы... Ой, не, пошла уже не так. Так, уберем полностью туда. Как пахнет. Чувствуешь? Слышь, меня попало. У меня такая пикантная острая. Будешь? Нет, я пробовал-то две. Как вкусная идея. Ни разу. Ну тут и две все равно. Все, хватит. Давай еще. Да хватит. Давай еще. А что, одну еще? Не знаю, сильно. Потом еще. В общем так, приятного нам ужина. Подсниму чуть поближе. Вот такая лапшичка получается. Вкусная прям. Вот вкусная, скажи. Да. Сама лапша такая, как будто домашняя. Костерочек там уже затухает. Прием из машины. Вот тут фонарик у нас. Закрылись. Водичка. Тут сейчас будем досматривать еще серии. Да. Вот. Вот такие наши подушки. Хорошо, Сейчас нам сниму еще от первого прохладненько. лица. Вот так вот мы. Да. Вот тут у нас подушечки. Вот так будем лежать. Вот. О, как шикарно. Вот так вот. Лучше, чем в палатке, на самом деле. Ну Как-то да, безопаснее, что ли. да. И не холодно. Там люди фильм смотрят на этом. Комар. Био. Да ёпта.
Прибил. Я взяла вообще пижамку, эти шортики и маечку, но походу мы прям так и будем спать Ну в да. теплой одежде. Так Как-то, что в общем, так. все, уже завтра увидимся тогда. Да. Чё-то Сейчас не так. посмотрим серию еще и будем ложиться спать. Да, Время у нас сколько? Сейчас. скажу. Давай, говори. 21:58. Как-то так. Все, всем спокойной ночи, до завтра. Пока. Привет. Сейчас 7 утра. Мы проснулись. Дятел долбит. Да, какой-то дятел сидит там, долбит дерево. Шишки. Там в окошке солнце светит сбоку. Угу. Хорошо. Жарко уже становится. Да. Сейчас посмотрим. Вот. Мы тут вчера все так прикрыли аккуратно. Все на месте, ничего не улетело. Пойдем посмотрим водичку. Вода опять ушла. То есть вчера вечером она была вот здесь. Спокойно. Тишина. Ловко мне М? было. Здесь темпларушки. Ну, И себе а? там кто-то голый ходит. Не знаю, засним, не засним. Не надо. Мы это заблюрим. Помятые такие, как будто вообще. Мне спина болит. Не, в принципе, нормально. Я спал сладко. Ну, я просыпалась. Я проспался чисто переворачиваться. Да. У нас чаечек. Утренний Заваривается. пакетик. Сейчас позавтракаем и домой. В смысле? Ты ждал мою реакцию? Да. А что, купаться не будем? Я точно нет. А что дома делать? Ну, надо обедать. Или что тут делать? Не знаю, ладно. Сейчас мы это обсудим. Я, кажется, завела. Молодец, сломала. Я буду дрова разжигать, чтобы огонь был. Все под контролем. Все у меня как надо. Ой, блядь. Расскажу про спальню. Сейчас присяду. Вот так вот. Короче, спалось хорошо, в принципе. Места хватает. То есть можно и развернуться. И, в принципе, коленочку вытянуть. Да? Места много. Вот. Но жестковато. Типа нормально, но, блин, если в хороших условиях хочешь спать, то нужно что-нибудь матрас, что-нибудь такое. Вот. Мы типа хотим, типа придумать. У меня даже спина болит чуть-чуть. Я просыпался. Короче, типа придумать матрас, поэтому купить такой, ну, небольшой, 5-сантиметровый матрасик. Вот, и уже на нем спать. Я думаю, будет кайф. То есть на машине прям четко можно спать, выезжать куда-нибудь и в любом месте останавливаться, по сути, и отдыхать. Ну, залезла. Я сейчас стою, у меня лягушка прям сюда на шею. И она сейчас там в мешке. Сейчас. Все. Что ты делаешь? Мышь! Ну, блядь, где? Это... Ну, блядь, где? Это... Ну, блядь, где? Это мышь! Вон, это мышь. Что ты кричишь-то, блядь? Это мышь. Ёб твою Это мать. мышь. А не лягушка. Она с дерева. Это мышь. Она там что кушала у нас, кстати. Да что ты, блядь? Успокойся. Так, после мышиной атаки Ира теперь боится всего. Абсолютно. У меня фобия черного пакета из КБ. Вот мама лежит. Я не знаю, мы сказали, что это мышь все-таки была. Это было заснято. Не знаю. Хорошо, что не было заснято мое лицо. Да. У нас такой видон. Красивый. Тишина. Тишина, да. Пойду подсниму. Да, тут приехали какие-то
полуалкаши. Отдыхаем. Хорошо, знаете. Я тут решил в машине полежать. Или там на матрасе. Кайф. Все, что мы делаем, отдыхаем. Да? А что еще делать? Правильно. Работать, что ли? А? Работать, что ли? Поэтому отдыхаем. Ну что? День прошел. Мы почти, ну точнее, не почти, а были сутки, считай, тут. Мы вчера в 11 тоже приехали. Ну да. Вот. Собрали вещи. Сейчас заедем в гараж. Сверху кинем туда и все, и домой. Отдыхать, чтобы Да. классно, что еще весь день впереди, поэтому спасибо, что вы смотрели это видео, если вы смотрели. Все, Я давай. так рада. Да. Пока. Пока-пока.